И всем привет, дорогие друзья, это новый ролик на канале Na'Vi Brawl Stars И сегодня будем делать мини-обзорчик, пока ребята там путешествуют в Турцию Мы, ну точнее я, буду вам делать обзорчик на новый Brawl Pass, на новый персонаж Так что обязательно подписывайтесь на канал, ставите лайкосики, пишите комментарии И не забываем, что появился Na'Vi спрейчик, давайте его найдем Ой, его тут нету, чуть-чуть нас скамит, но ну, в принципе вот он тут, тут его тоже нету, но как он появится в магазине, обязательно его покупайте, это дает вам плюс 100% ски скилл. и вы будете поддержать свою любимую команду. Так что, шел Браул около 2-3 часов назад, к сожалению мы не заберем перса на видос, потому что я уже, уже это сделал. Не ожидал я, конечно, что буду записывать. Так бы оставил, чтобы было бы поинтереснее. Тут вышло два скина еще, получается, вот этот за БП, если не ошибаюсь. Или вот этот за БП, давайте глянем. На, да, получается, вот второй за БП. И этот за 30 гемасиков, по сути, оба скинчика им бог, даже без скина максимально круто смотрится. Ну, в принципе, по БП что тут у нас? Практически ноль изменений не увидел ничего такого. Все так же, как и было до этого. В принципе, кредит, э, кредиты, поинты, там, что эти хромы, кредиты, монеты. Ну и, в принципе, перс плюс скинчики и эмодзи mm -hmm. на этого перса. Тут, кстати, получается, да, я забрал уже все эмодзи. Мне кажется, вот этот должен быть очень красивым. Да. Потом, что этот обычный слой. Что-то еще тут должно быть. Воу тоже интересненько. И третий можем поставить плачущую берем. Да, вот он. Вот так будем гонять. Думаю, можно пойти пару игр, посмотреть, как этот перс заходит э, в разные режимы. Тут есть Бралбол, например. Э, хочется еще штуку глянуть, когда юзаешь ульту этого персонажа. Пропадает ли мяч? Давайте глянем, что у него по гаджетам и старкам. Тут непонятно. Короче, непонятно все, оставим в принципе вот так и полетели карточка. И находит нам первую игру. А и, кстати, играю много басиков, так что особо интересных игр тут практически не будет. Но можно просто потестить перса, посмотреть, что у него рендж, кстати, достаточно маленьким, по сути, ну средним, даже не знаю, с, с кем его сравнить. Вот. Чуть-чуть меньше рейндж, будто как у Эмс. Но дамага, если не ошибаюсь, у него просто очень много. Давайте глянем, вот сейчас что ли пойдут. По 1090 стыки, это прям перебор. Давайте вот так сделаем. И да, мяч пропадает. Я не знаю, что вот эти за штуки. А, получается, они нас хилят. Окей, интересно. А что это? А, это наше. <fooled> Мне почему-то показалось, что это противника. Очень прикольный улетает, если честно, я не видел гаджет, что делает, но ульта прям максимально люто, потому что, например, ты можешь понять, что у тебя перс намного лучше, чем у противника, ты езжаешь ульту, вы остаетесь один на один, и ты понимаешь, что у тебя выигрышная ситуации, ты берешь, его убиваешь, например, даже это чел с гемами, и тебе никто не будет мешать, тебе осталось просто уйти с гемасиками, даже Получается, в ШД можно будет ситуация один на один выйти с любым просто челом. Мне кажется, ульта у этого перса просто максимально имбовая. Давайте попробуем. А, ульта, как, э, точнее, этот Старка как раз таки дает вот эти э, три штучечки, которые хилят, получается. Интересно, а противник может их из них, по-моему, нет? Ну тут на 30% больше дамага, не особо интересно. Вот это мне кажется лютая имба. Давайте попробуем оба гаджета, посмотрим, что они делают. Я играл до этого, если не ошибаюсь. Его гаджет дает вот, отис Там на пару секунд. Это тоже прям максимально ну, хорошо. Даже имбово, да, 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 вот челомутишь. Прикольно, кстати, что добавили механику одного персона другого, плюс еще тут ульта очень жесткая. Что? А ульта в фармится даже не стреляя в это, видите? Получается, если находиться. О, мяч пропал. Это с противниками надо находиться в одном рейде. Да. А что я поменял, получается, если ошибаюсь я? А я ничего не менял. Это будто, знаете, его анимация как бы это будто Джеки какая-нибудь. А эта штучка, вот кружочек этот от базы. это будто чисто совмещены. Пару персов, гаджет Уотиса. что -то новое тут, это ульта, это прям новая механика игры. Максимально интересно. Давайте глянем это от перса именно. Этот кружочек, или я что-то поменял. Ну да, это мут. Давайте на всякий глянем эту старочку. Гаджет я не особо понял, будто он что-то перепрыгивает, но давайте глянем. Да, кружок получается именно от самого перса, тут не важно, старочка или гаджет. Это круто, это круто, что вдруг ты не достаешь, ты можешь просто сидеть за стенкой, как за базу просто. Ты сидишь, а ну-ка. Нифига себе, это чел просто перепрыгивает, а ну-ка. Не давайте с бери-ка. вот так, чтобы на всякий мешать. А ну да, он через стенку еще перепрыгивает, он... Но это прям отчасти, это очень жестко то, что типа, он может скипать вот так стенки. Но ситуации разные бывают, конечно. Ну-ка. Ой, но на меня будто чуть левее спрыгнул. Чем надо было. А ну-ка, ситуация 1-1, один -один, кто тут жесткий будет? Кстати, так и не понял, что у меня ульта дел... Не ульта, а старка делает. И если не ошибаюсь, вот э, этот его второй гаджет, он может мутить даже когда чел с Вот когда этот кружочек белый, видите? Типа его дамажить нельзя. Но мутить можно. Интересно, интересно если с ультой можно так сделать. Ну вот че, придется рисковать. Нет, ульта не рабочий. Это хорошо, мы выяснили по сути. Вот забиваем гол. Ну перс хороший, перс хороший. Хотелось бы потестить его на более высоких кубках, но он только выше. Давайте глянем сколько у одного мира. О, у него только тысячи, понимаете. Я... А я что, я жду свои самолетики, Так что особо кушать его не могу интересно, где его протестить, но таких кубасиков будто надо как-то в команду взять. Давайте попробуем к ребятам попроситься, сгонять, я не знаю, на 700-800 плюс. О, да. Ше. Ну, думаю, тут я с ребятами сейчас переписываю. Да. Ну, напиши им, короче, что надо сгонять пару игр и встретимся в кадочке. И, в принципе, играем мы около 9 часа, если не ошибаюсь. И будем против динамайка сидеть. Кстати, как раз таки, что я хотел подметить. Ты можешь перепрыгивать сквозь стеночку против метателя. Это получается ну, небольшая такая... Ну, не контра даже. Знаете, вот так и сделаю. Потому что динамайк тут очень опасен. И ребята забивают даже без меня. Я будто чела просто украл, понимаете? Мне даже, мне даже не надо его убивать. Я просто чела тырю с мапы. И все. И, и, это победа. давайте я вот так сделаю. Атака у него достаточно быстро еще. Ой, тут гол. Окей. Okay. По сути, мне надо даже какого-нибудь взять заложника. Вот так Шелли тут более опасен, чем остальные. Я вижу, что мы его человек убили. Думаю, нужно отойти чуть-чуть. А, нет. Динамик справился. Можно отмасить, но у меня не особо это получилось 5 хп человеку, я думаю, это как даже пробуем нафармить ульту и снова стеричь кого-нибудь какие-то тут... Я эти не, не буду брать ай -а -а. яй надо надо даже лучше лучше ультануть в неё попробуйте как-то отмесить от ее ульты. Интересно, если она ультует, и ты в это время тоже ультуешь, то ульта засчитывается. А он очень быстро бегает еще. Мне дали мяч. Я умею. Конечно, это интересный перс просто. Какой же он хорош. Типа, под даже не знаю, что сказать, его улетает что-то с чем-то. Потому что вот если в ладере такие штучки, даже на косаре плюс мы играли. Если в ладере такие штучки можно делать, то на туриках просто найдутся такие гении, что мне кажется, уделить можно любого. Давайте еще одну каточку сыграем. Типа, главное понять, что этот перс из, из себя представляет на высоких басиках. Кстати, сразу через мид бежит. Непонятно почему. Давайте я не буду. А вот сейчас попробуем взять этого перса и один на один с ним пойти. Не особо дружелюбно, вижу. Опа. Опа, относили. Оп. Давайте я заберу его. Чтобы... А что? У него ульта пропала, вы видите? У него просто ульта пропала из-за моей ульты, ё-моё. Ну-ка. А тут не покажет, что произошло. Мне интересно увидеть это в реплее. Давайте, ребятам, скажем вот так вот. Спасибо за игры, спасибо за помощь. Ой, не то. Давайте глянем, что в реплее произошло, потому что это чуть непонятно, что для меня. По сути, я ультанул. Он тоже ультанул, и его ульта пропала в моменте. И, кстати, чекайте, как это выглядит на реплее, когда я ультую, например, противника. Сейчас посмотрите. Будто ничего не меняется. Вот. И все, и нас не видно. А ну-ка, он ультует. А, -а, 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 -а. я почему-то не видел его ульту. Получается, мой косяк. Но бывает, бывает. Ну, по сути, я думаю, это все. Спасибо вам огромнейшее за просмотр. Не забывайте покупать NaviSpray, потому что вы... просто потому что вы, я думаю, по-любому хотите нас поддержать и, по сути, ваша поддержка очень важна. Так что спасибо вам огромнейшее за просмотр. Не забывайте подписаться на канал, лайкосик, там, комментарий. Ну и до новых встреч.